Здравствуйте, здравствуйте! Все, кто зашел на мой канал, и всем зрителям моего канала, которые смотрят постоянно, моим подписчикам. Сегодня я хотела с вами поделиться о том, как я оформила свой фальш-камин к Новому году. Хотела бы рассказать. Вот такой вот камин у меня получился. Саму основу камина, конечно, я не делала своими руками. Это я заказала у специалистов, так как я сама это, конечно, сделать не могла. Но многое я здесь дополнила. Во-первых, вот эту вот эту перекладинку я сделала сама, чтобы это больше напоминало камин, потому что это была просто полка. Вы извините, пожалуйста, за мой голос, так как у меня ларингит осенью, и я очень плохо говорю, хрипло. Вот такой вот получается, вот такое оформление я сама сделала. И в прошлом видео я рассказывала о пленке, которую я купила в фикс прайсе. Как я ее буду применять под камень. И вот я решила применить ее сюда, вовнутрь камина. Вот так наклеила я эту пленочку вовнутрь камина. И у меня получилось вот такое вот пространство красивое и вроде как напоминает камень. Вниз я поставила все свои светильники, сделаны своими руками. Вот с лимонницей тут я делала, с вазой. Я, между прочим, показывала во всех видео своих эти все светильники, как делать и что делать. Вот. Вот, смотрите, вот все свечи, это я тоже брала в фикс прайсе. Я смотрела ролик Татьяны Лето, и ей там, в общем-то, так задали такой вопрос, что вы пользуетесь всякой дешевкой, как якобы с фикс прайса. Но я хочу возразить. Ну, конечно, у кого есть возможности покупать дорогие вещи, вот, но можно же и из недорогих вещей сделать очень красивые предметы интерьера. Не обязательно, чтобы они были дорогие. Вот. Поэтому я не согласна с теми, кто так говорит. Я считаю, что надо покупать, надо делать, надо творить. И неважно, сколько они стоят, самое главное, как они будут выглядеть. Вот мои поделочки здесь все, которые я показывала. Перед этим я вот повыставляла на полочке. Вот такой вот у меня верх. Сейчас перейдем наверх, посмотрим. Вот елочку я сделала. Вот ангелочек, который я покупала, я его покрасила немножечко, приукрасила. И вот он такой получился красивый ангелочек. Вот моя конструкция с оленем, которую я тоже показывала в предыдущих видео. Я делала на выставку его. Теперь он у меня стоит на вот этом фальш-камине. Вот подсвечники сделаны своими руками. Вот такие вот. Можно сказать, сделано все из ничего. Конечно, да, затрачивается, даже и фикс прайс, если вы заходите, все равно затрачиваются средства. И это получается не так уж и дешево, как выражаются люди. Ну, я считаю, что для творчества, для души можно делать, можно дерзать, можно все шикарно обставить в своей квартире. Это будет для вас приятно, для детей приятно, для ваших, для себя приятно. Вот такое у меня здесь стоит кресло, на котором теперь можно отдыхать. Комната у меня очень маленького размера, она проходная, потому что в левую сторону у меня идет мой кабинет, а в правую сторону идет зимний сад. И вот это вот пространство мне хотелось как-то обустроить. И вот я решила сделать вот такой вот фальш-камин. Сейчас я покажу, как это все светится,
как это будет включенных во все мои светильники включатся и будет как светиться. Сейчас я вам покажу, все включу. Вот наше зеркало, которое мы переделывали под подсвечник. Я вам показывала в предыдущих видео. Вот так это все теперь у меня смотрится. Сейчас я включаю. Ну вот, дорогие друзья, я включила все объекты освещения в моей комнате. Я выключу свет, и мы с вами посмотрим, как это будет смотреться при выключенном свете. Вот так вот светится мишка. Светятся мои поделки. Так вот я сажусь в свое кресло и любуюсь своей работой. Вот светильнички. Все они светятся от гирлянд из магазина Fix Price. Тут можно зажечь свечи. Это шарик сделан своими руками. Здесь можно повесить какие-то там всякие носочки, чулочки с подарочками для внуков, когда они приедут ко мне встречать Новый год, чтобы это было им интересно. Так вот светится Дед Мороз, тоже из Fix Price. Это вот Санта-Клаус светится от свечи. Вот такой объект декора у меня получился. Так я оформила свою комнату для отдыха. И просто посидеть, посмотреть, почитать, что там можно. Вот в этом уютном креселке, маленьком таком. Ну, в нем очень удобно сидеть. Так, вот этот вот половичок, это вязала моя мама, это память от нее. Конечно, сюда бы больше подошла шкура белого медведя. Ну, к сожалению, у меня такой шкуры нет, а очень хотелось бы. Вот, поэтому я постелила коврик, он так больше подходит к Новому году. Там зелень, елочка, нарядила свой цветок. Немножко приукрасила тоже шариками и домиками его, чтобы ему не было скучно. Вот. Сделала веночек, повесила. Вот такие гирлянды повесила на шторы. И вот так вот получился у меня. Вот такая комната у меня получилась. Получился у меня такой декор, такая комната. Смотрите. Может, кому-то понравится и сделают что-то наподобие. Естественно, что-то добавить свое. Поэтому поздравляю всех с наступающим Новым годом. Годом собаки. Вот я оформила шампанское на стол нам с собачками. Вот. И всем я здоровья желаю. Счастья в работе, в личной жизни, в учебе. И всего самого наилучшего вам, мои дорогие. Заходите на мой канал. Если вам понравилось, ставьте лайки. Я буду очень рада. Пишите комментарии. Подскажите, может быть, кто-то что-то дополнит, подскажет. Я это, конечно, приму во внимание. Спасибо большое, что вы смотрите мой канал. До свидания.